Урожай с душком, кругом сырости и размытый грунт. Наши дачные участки утопают в канализационных стоках, говорят садоводы общества «Меховщик». Якобы каждый год прорывает коллекторы. Они уже обратились в природоохранную прокуратуру, и сегодня с проверкой к ним пришла специальная комиссия. Как будут решать проблему, выясняла Анна Городнова. Коллектор вот прорывает и в воду канализация. И течет нам. Канализационный коллектор находится прямо на участке Ирика Гайнуллина. О хорошем урожае можно забыть, говорит мужчина. После очередного прорыва земля просела, а невыносимый запах так и не уходит. Размыло, и вода сейчас зараженная здесь получается. Мы посадить толком ничего не можем, запах, плавают вот эти все шприцы, всякие остатки всяких. Ну, в общем, очень неприятно. Это видео сделано осенью. Вода бежит по участкам, а в нескольких сотнях метров от общества «Меховщик» озеро Верхний Кабан. Садоводы уверены, все нечистоты попадают в воду. Все туда идет в Кабан Верхний. Нет технического обслуживания необходимого. Это же неоднократное затопление, оно бывает часто. Терпения у людей не хватает, и проблема возникает у нас в воде, естественно. Уже не один десяток лет жители садов пользуются вот этой скважиной. И до прорыва коллектора эту воду даже пили. Вот на вид она вот такая прозрачная. Запаха, кажется, нет. Но пить такую воду, скорее всего, уже опасно. Садоводы обратились с жалобой в природоохранную прокуратуру. Сегодня сюда приехали сотрудники Роспотребнадзора, водоканала и исполкома города. Вода, вернее, канализационная, она у нас сейчас впиталась уже в землю. Комиссия составила акт обследования по информации водоканала. Этот коллектор построили 42 года назад. После обращения жителей в апреле этого года сотрудники совместно с Росприроднадзором выезжали на место, но проблем не увидели. 24 апреля в ходе обследования излив сточных вод на рельеф местности не обнаружен. Канализационные сети находятся в технически исправном состоянии и работают в штатном режиме. Вот такой вот казус по-казански. Жители говорят одно, обслуживающая компания другое. Тем не менее, до конца месяца в Роспотребнадзоре пообещали отобрать воду на анализы. Вердикт вынесет уже природоохранная прокуратура. Анна Городнова, Александр Лобанов, ТНВ.